Перед началом работы с инструментом внимательно ознакомьтесь с инструкцией по эксплуатации. 80% гарантийных случаев происходит потому, что человек невнимательно прочитал или вообще не читал инструкцию перед началом работы. Обратите внимание на наличие фирменного гарантийного талона. Достаньте из коробки бензопилу, ключ, шину и цепь. Открутите две гайки крепления и снимите крышку. Наденьте хвостовик шины на посадочные шпильки так, чтобы хвостовик шины встал на посадочное место. Наденьте цепь сначала на звездочку, а потом на направляющую шины. Обратите внимание на правильное направление вращения цепи. Установите крышку. Нажмите гайки крепления, не затягивая их. Натяните цепь при помощи натяжителя цепи. Приподняв шину за конец, подтяните гайки. Цепь должна быть натянута, но свободно проворачиваться рукой. Цепь натянута правильно, если потянув за нее, она оттягивается на несколько миллиметров. Дотяните гайки крышки до конца. Для безопасности всегда надевайте защитный чехол на шину пилы при транспортировке. Для работы вам понадобятся оригинальные масла. Масло Oleamak для двухтактных двигателей. Масло Oleamak для смазки цепи. Для хранения топлива используйте специально предназначенные для этого канистры. Топливная смесь подготавливается в соотношении 1 к 50. Например, для подготовки 1 литра бензосмеси вам понадобится всего 1 литр бензина и 20 грамм масла. Оптимальная марка бензина А95. Во второй бачок заливаем масло для смазки цепи. В крышке воздушного фильтра находятся регулировочные винты карбюратора. Регулировку этих винтов могут производить только авторизованные сервисные центры. С первой минуты нашей бензопилой можно работать, но пилить можно только тонкие ветки или мелкие деревья. Когда двигатель заведется, освободите тормоз цепи путем подачи ручки на себя до щелчка. Всегда используйте средства защиты во время работы. Особенно важны при работе бензопилой средства, которые защищают глаза, например, очки или защитные экраны. Всегда включайте полный газ, когда работаете пилой. Нельзя давить на пилу во время распиливания. Бензопиле достаточно своего веса для того, чтобы она пилила. Пиление можно производить обеими сторонами шины или просто периодически переворачивать шину при установке. Это даст вам равномерный износ пильной шины и увеличивает срок ее службы. По окончании работы очистите пилу от стружки и грязи. Это легче сделать сразу после работы. Для очистки используйте щетку, которую можно приобрести в любом строительном магазине. Паз шины очистите специальным скребком, который можно купить дополнительно. Проверьте состояние воздушного фильтра. Если он загрязнен, очистите его. Если пила не пилит под своим весом, то уже пора заточить цепь. Для этого используйте круглый напильник специальной обойме, который приобретается дополнительно. После заточки все режущие кромки должны иметь одинаковую ширину и длину. Всегда затачивайте зубья цепи движением напильника наружу, от себя. После 3-4 заточек следует проверять и при необходимости стачивать ограничители глубины. Для этого используйте ограничительную рамку и плоский напильник, который приобретается дополнительно. Всегда используйте сертифицированные средства индивидуальной защиты. Надевайте защитный шлем при валке деревьев и защитите глаза очками или защитной сеткой при обычной работе. Желательно использовать наушники для защиты слуха. Пользуйтесь только рекомендуемыми производителями маслами, которые разработаны специально для этого инструмента. Приобретайте только оригинальные комплектующие и запчасти.